Ты на канале «Голос Словеды» и здравствуй. Выпуск 10. Женщина и мужчина. Через голос к любви. И сегодняшняя тема «Как звучит любовь». Волшебные фразы, которые лечат, вдохновляют и возвращают мужчину к тебе. Любовь – это не только чувство, это язык, это голос. Ты можешь кричать «Я тебя люблю», но звучать больно. А можешь сказать шепотом простую фразу и этим открыть сердце мужчине. Женщина, умеющая говорить с любовью, возвращает мужчину к себе. Не угрозами, не обидами, а голосом, в котором есть душа. Как звучит любовь? Давай разберемся. Она звучит мягко, без требования, без ожидания, без боли, спрятанная за фразой «Ты меня совсем не слышишь». Любовь звучит искренне, тепло, просто, как приглашение, а не как приговор. Итак, что слышит мужчина на самом деле, когда ты говоришь «Ты опять не помог»? Он слышит «Ты неудачник». Когда ты говоришь «Мне всегда все самой приходится делать», он слышит «Ты мне не нужен». Когда ты говоришь «Ты никогда меня не слышишь», он слышит «С тобой плохо». Даже если ты так не думаешь, он так чувствует. А ведь на самом деле ты хотела сказать: «Мне тяжело одной, а я скучаю по тебе. Мне важно чувствовать, что я не одна». Да, вот так. И сейчас волшебные фразы любви. Живая подборка. Запиши, запомни и обязательно попробуй. Итак, фразы признания. Я чувствую себя спокойно рядом с тобой. Мне нравится быть рядом, даже когда ты просто молчишь. Ты мой человек, без пафоса, без обязательств, просто мой. Когда ты смотришь на меня вот так, я снова влюбляюсь. А сейчас фразы приглашения, без давления. Поможешь мне, пожалуйста? Мне с тобой легче. Мне бы очень хотелось провести вечер с тобой. Просто быть рядом. Я соскучилась по тебе, даже если ты был рядом. А сейчас фразы, которые лечат. Прости, если я была резкой. Это от усталости, а не к тебе. Ты не обязан быть идеальным. Мне важен ты, живой. Я благодарна тебе за то, что ты стараешься, даже если не всегда получается. А сейчас фраза поддержки. Я в тебя верю и знаю,
ты справишься. Ты мой оплот, даже если сам в себе сомневаешься. Я уважаю то, как ты идешь по жизни. Давай разберемся, почему эти фразы работают. Потому что они честные, теплые, звучат от сердца, не ставят мужчину в угол, а даже дают пространство вернуться. Мужчина раскрывается не под давлением, а в тепле. Внутри него живой, тонкий мир. И женщина, говорящая любовью, может достучаться туда без крика. У меня для тебя короткая практика. Сядь перед зеркалом, посмотри себе в глаза и произнеси голосом: «Я умею говорить с любовью. Мой голос не оружие, а лекарство. Я выбираю мягкость, но не слабость. Я умею касаться словами и этим возвращать близость». Ты не обязана прогибаться, ты не обязана объяснять до посинения. Ты можешь просто говорить из любви. И тогда даже самый уставший мужчина услышит тебя не ушами, а сердцем. Говори, как любишь. И ты увидишь, как меняется атмосфера между вами. Ведь голос женщины – это не просто звук. Это магия, это дом, это зов. С тобой была Славида. И услышимся в следующем выпуске.